Добрый день, мои хорошие! Вы на канале Светланы Лосевой, и это канал о вязании. Сегодня у меня очень интересная тема. Это зимнее вязание. У меня будут в сегодняшнем видео обзоре 3 модели, которым я рисую схемы. И все 2 из них будут пушистые, из пушистой пряжи. 2 модельки у нас будут с ажурными узорами и 1 с рельефными вертикальными узорами. И вот первая модель перед вами, девочки. Это очень красивый джемпер с вырезом лодочкой, с ажурной шикарной кокеткой на фоне лицевой глади. Очень красивый узор, совсем простой. И эта модель идеальна для начинающих мастериц, вязальщиц. Очень красиво смотрится. Я вам сейчас приближу. Посмотрите, какой красивый узор. Очень простой. И схема есть, и описание есть к этой модели. Уже все разработано. И я думаю, что подойдет здесь любая пряжа. Показываю вам, девочки, схему этого узора. Посмотрите. Эта схема, значит, отсюда начинается у нас с первого ряда. Вообще раппорт начинается с 2 петель, 2 вместе лицевой с наклоном влево накид, и дальше идет постепенное расширение. Здесь очень подробно все расписано. Схемочку делайте, скрин. Здесь как такового нет раппорта, здесь идет череда вот этих зеленых раппортов и красных. Зеленых и красных. И таким образом кокеточка у нас расширяется. Такой красивый джемпер с кокеткой. Есть описание, выкройка. Вот так выглядит у нас, смотрите, девочки, выкройка. Здесь есть все мерки по размерам. Здесь есть расход пряжи, используется 100% ангора, но можно, конечно же, брать более бюджетную пряжу, любую. Вот смотрите, в 50 грамм получается 218-220 метров. Рекомендуется вязать. И спицы используются 3,5 для вязания основного узора. Посмотрите, какая простейшая выкройка. Абсолютно все по прямой, спинка, перед. Ну да, тут есть небольшие скосы по плечам, но да, чтобы анатомически хорошо сидело. Но для новичков можно вообще сделать, как бы и игнорировать эти скосы, просто по прямой. Тоже свободно, если это будет крой, то это будет нормально смотреться. У рукава нет скосов, нет никаких окатов вывязывания. То есть это очень идеальный вариант для девочек, которые только учатся вязать. И смотрите дальше. Давайте приближу вам кокеточку нашу. Рассмотрите внимательно, как красиво выглядит узор. 2, так скажем, узора используются, и все они вертикальные. Маленькая ажурная дорожка идет, и более широкая дорожка ажурная. Очень простой и понятный узор. Ну вот тоже, видите, как здесь можно увидеть, что часть узора у нас идет по рукавчику, да, и красиво смотрится кокетка на фоне лицевой глади. Просто очень красивый, теплый, главное, пушистая пряжа. И из мохера можно связать, тоже будет хорошо смотреться. Описание тоже вам надо сейчас сделать скрин. Смотрите. Так выглядит у нас описание, девочки. Делайте, пожалуйста, скрин нашего описания. Вяжите с удовольствием, потому что реально очень интересный и простой вариант нам предлагают дизайнеры. Кстати, эта модель из журнала. Так, а вот к 2 следующим изделиям, моделям я рисовала схемы сама. Модель номер 2 – это элегантный джемпер свободного кроя с спущенным плечом, высоким воротом горловины, которые можно на пуговицах носить, а можно просто связать как свитер.
То есть это по желанию. А тут получается у нас воротник такой отложной. Тоже очень красиво, модно, стильно смотрится. У нас красивые рельефные узоры. То есть здесь понадобится уже опыт какой-то, мастерства, потому что для новичков это будет сложновато. И здесь, девочки, у нас будут использоваться целых 3 узора. И сейчас более детально давайте посмотрим. Я вам сейчас расскажу вначале по картинке, потом покажу схему. Итак, вот перед нами, давайте укрупним эту модель и узоры разберем. Значит, 3 раппорта подряд центрального узора у нас идут 3 раппорта. Вот такие рельефные получаются фигуры. Даже не знаю, как назвать их, восьмерки, да? С двух сторон зеркально симметрично идет жгутик на 8 петлях. Затем идет у нас красивая вафелька, тоже зеркально симметрично. Конечно же, основную красоту составляет у нас наш центральный вот этот узор. И я сейчас покажу вам, девочки, схемы. Это у нас с вами идет схема вафельки на 12 петлях и 16 рядов высота у данного узора. Затем через 2 изнаночные и вот эта горизонтальная черта, это изнаночная, и 1 лицевую. Затем опять 2 изнаночные. То есть это такая своеобразная у нас идет дорожка. То есть лицевая петля выделяется на фоне изнаночной глади, подчеркивая, так скажем, фактурность узоров. То есть как бы идет такая разделительная черта визуальная. И идет жгут. У нас жгут на 8 петлях, как я уже говорила. Перекрещивания идут налево. А здесь перекрещивания идут налево и направо, соответственно. Итак, эта схема у нас получается центрального узора на 12 петлях ширина, 20 рядов высота данного раппорта. И он повторяется 3 раза. И еще потом 2 изнаночные добавляются, крайне левые, для симметрии. Вот. И, конечно, между ними будет опять идти выделяющаяся на фоне изнаночной глади 1 лицевая петля. То есть, девочки, здесь нужно, конечно же, пользоваться схемами. И, конечно же, необходимо, когда вы будете составлять описание, смотреть на саму модель. Я думаю, что здесь надо вязать красивыми узорами перед, спинку, а рукава связать просто изнаночной или лицевой гладью, потому что слишком вот эта вот рельефность, наверное, ну это просто мой совет, скажем так. Так, а сейчас, мои хорошие, давайте с вами посмотрим модель номер 3. Она не менее шикарно выглядит, прекрасная идея, тоже подходит для начинающих мастериц. И это жакет. Красивый, нежный жакет я нашла на просторах интернета, мне он очень понравился. Цвет пряжи, конечно же, по желанию. Очень простейшая форма вязания. Любая пряжа очень красиво смотрится из пушистой пряжи. То есть это любая пряжа мохер, с ангорой. Пожалуйста, просто какая-то полушерсть, из мериносовой шерсти можно вязать. То есть здесь очень красиво выполнены сами вот эти ажурные дорожки. Посмотрите, они очень просты и в то же время довольно привлекательны. У нас красивые вот эти галочки идут в обрамлении ажурных дорожек, которые справа, слева их вот таким образом выделяют. Здесь выполняется все на, значит, лицевой гладью, все изделие выполнено. Цельновязанная получается планка. У нас, приближаю, давайте модель, цельновязанная планочка
красиво выполнено, тоже аккуратно. Вот. И рукава с окатом, то есть это классика в чистом виде. И здесь я еще вот приближала, это приближалась до того, что увидела здесь еще жгут. Вот видите, здесь еще у нас идет жгут. Я не вижу спинки, у меня, к сожалению, нет фотографии, как выполнена спинка. Здесь приходится только фантазировать, но мне кажется, что нет никаких проблем. И, в принципе, расположить эти красивые ажурные узоры вы в состоянии сами будете это сделать. Никаких я не вижу проблем. Смотрите, вот еще у нас есть в красном цвете. Очень красивое изделие получится. Я думаю, что вам стоит воспользоваться этой идеей, взять ее на заметку. И давайте посмотрим эти два простейших узора. Когда я вам сейчас покажу схему, вы будете так сильно удивлены, девочки, что какие они простые. В общем-то, по рукаву, я думаю, что ажурный узор идет по спинке. Он, в общем-то, идет по всем деталям. Вяжется такой жакетик снизу вверх отдельными деталями. Можно в круговую запланировать. Вот, но там будет, конечно, опыт понадобится с вывязыванием вот этих пройм. Поэтому желательно не усложнять себе жизнь, вязать отдельными деталями, а потом сшить аккуратно. И будет все очень хорошо смотреться. Схема у нас составляет 8 рядов, раппорт. И смотрите, вот делайте скрин. Я нарисовала схему. Это вот у нас идет центральные вот эти красивые ажурные такие галочки, да, скажем. Получается треугольничек, это 2 вместе лицевой с наклоном вправо. Это треугольничек, 2 вместе лицевой с наклоном влево. Дальняя черта – это лицевая петля, круг, накид. И вот он у нас занимает 13 петель и 8 рядов. И маленькие ажурные дорожки, которые у нас с двух сторон у полочек вы видели, да, от центрального узора, это 1, 2, 3, 4, 5. 5 петель ширина узора и повторяется каждые 2 ряда. То есть 2 ряда раппорт этой маленькой ажурной дорожки в высоту. Так, и, в общем-то, про тот маленький жгут, который я вам показываю, я его тоже отдельно сделала схему. Вот так она выглядит. 4 ряда, перекрещиваем 4 петли налево. То есть у нас 3 за работой остается, 1 перед работой, которая так красиво. Можно, в принципе, жгут сделать 2 на 2. То есть тут не принципиально. Так, и на этом, мои хорошие, я сегодняшнее видео материалы, которые вам предложила со своими схемами, заканчиваю разбор. Я желаю вам удачи и до новых встреч.